Грибы, ягоды, дикоросы. Август и сентябрь на Сахалине – это самые популярные месяцы для похода в лес у островитян. Но, несмотря на опыт и предупреждения спасателей, путешественники все равно периодически теряются. Чтобы этого не произошло, поисковики рекомендуют перед выходом сообщить родственникам, знакомым или МЧС о том, в какой район и насколько вы идете. Очень важно зарядить все свои гаджеты. Ну, я имею в виду телефон, да? Чтобы была полная зарядка. Одеться по погоде, иметь желательно с собой запасную обувь и сухую одежду. Ну, к этому еще бы неплохо иметь спички, зажигалку в какой-то герметичной упаковке, запас воды, ну, кому-то, если не тяжело, наверное, какой-то минимальный запас пищи. Если вы собрались куда-то в поход группой, то очень хорошо, даже правильно будет зарегистрироваться на сайте Главного управления. У нас ягодники, грибники, охотники, рыбаки и так далее. Или просто группы, ну, еженедельно, наверное, теряются это, да. Опять же, основное, это надо оставаться. Вы почувствовали, что вы потерялись. Если вы не уверены, куда идти, надо оставаться на месте. А такое часто бывает, группа спасателей выезжает, и мы их просто догоняем. Можем бегать не одни сутки за ними. Когда походник все-таки попадает в беду, на его поиски выходят спасатели, а помогает им в этом техника. Не только газели, лодки и квадроциклы, но и такие нужные на бездорожье снегоболотоходы. Более компактный и мобильный бобр и вместительный лось. Сюда можно погрузить даже человека на носилках. Случаи бывают разные и не все с положительным исходом. Но, к счастью, попадаются и грамотные туристы. Самое главное – оставаться самим собой. Если какая-то паника возникает, если какие-то там страхи, просто остановиться, отдышаться и здраво подумать. Совсем недавно на Северных Курилах группа из 2 туристов потерялась. Там погодные условия помешали им сориентироваться. Они попали в туман. Сделали очень правильно. Они не стали бегать, прыгать, там, калечить себя какими-то травмами. Они около речки развели костер и спокойно у этого костра, у воды дождались поисковую группу, которая за ними выдвинулась, их обнаружила и вывела уже ночью, но тем маршрутом, который спасатели уже знали, они их вывели к жилью. Чаще всего урожай потеряшек спасателям предоставляют Успенские болота, окрестности горного воздуха, гора Лягушка и север Сахалина. Поисковики напоминают, что в лес не нужно ходить в одиночку, и не лишним в походе будет GPS-навигатор. А если его нет, то в кармане обязательно должен быть компас.